Всем привет, с вами Настя Z Beauty, я очень рада вас приветствовать на своем YouTube канале. И для сегодняшнего видео я подготовила большое количество разной косметики. У нас будет на обзоре новая эссенция для увлажнения кожи от Kanebo, которая вышла относительно недавно. Kanebo обновил уже уходовую линейку. Некоторые средства из постоянной линии они будут убираться уже с 9 месяца сентября. И вот на замену, скажем так, старым средствам пришли уже новые средства по уходу за кожей лица. Также на обзоре у нас сегодня с вами будет тональный крем от Giorgio Armani и консилер тоже от Armani. Сыворотка для сужения пор от Estée Lauder, потом база под макияж с SPF защиты 45 по 4 плюсика тоже от Estée Lauder. В моей коллекции кистей для макияжа появилось такое небольшое обновление, и в этом видео будет распаковка и обзор кистей, новых кистей от Hakuhodo. Вот такое вот большое достаточно количество будет сегодня в этом видео. Также у нас будет скульптор от Inglot. В этом видео будут некоторые новинки, которые вышли в декоративной косметике у Kanebo. Также в этом видео будет супер водостойкая японская тушь. Потом карандаш для бровей от Anastasia Beverly Hills. Но я думаю, те, кто интересуется косметикой, наверное, видели уже его в обзорах. Это просто мой самый любимый продукт для бровей. У нас будет подводка для бровей от японского люкса Suku. Тушь для бровей от этого же бренда и две подводки для глаз. Одна из новой коллекции и одна из постоянной коллекции. Пудра для закрепления макияжа от японского люкса Décolleté. И у нас еще с вами, конечно же, помада от Charlotte Tilbury. У меня в оттенке она Very Victoria. Матовая помада для губ. И также будет обзор вот таких вот накладных ногтей от американского бренда Daishin Diva. Кстати, очень удобное и необходимое, скажем так, изобретение для эспресс-маникюра, когда нет времени делать маникюр или нет времени записываться на гель-лак и тому подобное. Такой небольшой спойлер, мне очень понравилась эта тема с накладными ногтями вот этого бренда. Посмотрим обзор на них, покажу, как они были в носке и что с ними случилось через неделю. Ну и начнем наш макияж, конечно же, с ухода за кожей лица. Первым этапом после умывания я буду сейчас использовать новую эссенцию, лосьон от Kanebo. У меня она в варианте F, есть еще в варианте V. Но в варианте F она сделана для сухой кожи. В варианте V она более как для жирной и склонной к сухости комбинированной кожи. Кстати, очень интересно, я всегда считала, что у меня кожа, она именно комбинированная и склонна больше к жирности, но попробовав два вот этих вот лосьона эссенции от Kanebo, мне почему-то больше понравился вариант именно для сухой кожи лица. И этот вариант эссенции лосьона, он имеет, в принципе, обычный, привычный для нас вид лосьона, такая себе водичка с добавлением масла. И самое интересное, масло, которое здесь содержится, это, скажем так, масло новой формулы, оно имеет в себе наноразмеры, очень-очень мелкие размеры, поэтому за счет своих очень мелких размеров оно проникает довольно глубоко в роговой слой кожи и тем самым более лучше ухаживает за нашей с вами кожей. Перед использованием этого средства его нужно немножко взболтать, так как там находится уже в лосьоне масло, для того, чтобы смешать между собой вот эти все текстуры, после чего можно наносить его либо с помощью непосредственно сразу рук, ладоней на лицо, либо с помощью ватного диска, спонжа. Я буду сейчас наносить именно с помощью ватного спонжа. И средство имеет очень приятный, ненавязчивый аромат, который, в принципе, вы чувствуете только при нанесении продукта. То есть, пока вы пользуетесь этим уходовым средством, вы чувствуете аромат. Но по прошествии минуты-двух я лично абсолютно уже не ощущаю никакого аромата. Поэтому за это можно даже не беспокоиться. И я сказала бы даже так, что в японском люксе у них всегда самые лучшие, которые подходят максимально большему количеству людей, отдушки в их компонентах, в их средствах. Поэтому, мне кажется, за это беспокоиться даже не нужно. И следующим этапом я нанесу сыворотку Идеалист от Estée Lauder.
И что нам заявляет производитель по поводу этой сыворотки? Идеально подходит для уменьшения видимости пор, для выравнивания текстуры кожи при шелушениях, неровностях кожи, при тусклом цвете лица и потере сияния, также для нежной и шелковистой кожи. Эффект, который дает эта сыворотка: кожа становится мягкой и шелковистой. Я использую буквально 1,5 нажатия, немножко растираю сыворотку в руках и уже после этого наношу на лицо. Особенно тщательно уделяю именно области Т-зоны, там, где у меня больше всего проблема с порами, с расширенными порами, и где больше всего в течение дня появляется жирный этот неприятный блеск. И кожа после использования этой сыворотки на самом деле прям ощущается очень гладенькой, шелковистой. Имеет, конечно же, небольшую легкую отдушку, приятную, такого дорогого парфюма, ну, как, в принципе, и все люксовые средства. Но, опять же таки, вот я чувствую эту отдушку ровно только то время, пока я наношу ее на лицо, эту сыворотку. То есть через минуту, даже, возможно, меньше, через несколько секунд после нанесения, средство оно довольно быстро впитывается, и после нанесения я абсолютно не чувствую никакого запаха у себя на лице. И это средство будет находкой, у кого расширенные поры. Эта сыворотка действительно, она как бы визуально сглаживает, сужает поры, заполняет собой эти самые поры, и при нанесении дальше тонального крема, консилера, эти поры как бы они становятся менее заметными, и в них не так сильно западает уже пудра, тональные средства, консилеры и тому подобное. Ну и, конечно же, последний шаг моего ухода — это SPF праймер, так как лето на дворе, очень жарко, солнце ярко светит, и без SPF крема абсолютно никуда, тем более в Японии. Ну и переходим к нанесению. Нанесу сначала небольшое количество именно на руки, и после этого уже наносить буду именно на кожу лица. Обязательно наносим SPF крема, ну, конечно, на тех, которых есть маркировка, что их можно наносить в эти нежные зоны, наносим обязательно на зону вокруг глаз. Также не только на лицо, но и на зону вокруг глаз, потому что солнце, оно как бы не светит выборочно. В одну зону я буду светить, в другую зону не буду. И кожа вокруг глаз, она более нежная, более тонкая, и там больше всего нужна хорошая защита, хороший уход. Как нам всем уже известно, именно кожа вокруг глаз, она первая всегда подвержена старению и каким-то мелким и образованию каких-то таких вот мелких морщинок, мимических морщинок, вызванных сухостью. В общем, это самая первая зона на лице, которая начинает у нас стареть. И поэтому за ней нужно ухаживать как можно лучше и тщательнее. И также не забываем про шею, и если у вас открыта зона декольте, также про зону декольте. Этот крем у меня в оттенке 1.5, и я так понимаю, это самый светящийся, самый, если можно так сказать, светоотражающий крем у Giorgio Armani. Нанесу сначала немного крема на руку, и потом уже бьюти-блендером снимаю с руки крем и наношу на лицо. Крем имеет покрытие от легкого к среднему, то есть слишком плотного покрытия с этим кремом, конечно, будет, наверное, тяжеловато добиться, но, в принципе, если понаслаивать очень-очень много, возможно, что-то и получится, но этого делать я вам не советую, потому что будет просто пирог на лице. И этот тональный крем я использую сейчас, честно говоря, уже не первый раз, я уже пользовалась им какое-то время. В принципе, я знаю, что будет дальше, как он будет себя вести в течение дня. Он прям действительно хорошо, красиво, элегантно лежит на коже лица. Не подчеркивает никакие шелушения и, главное, не западает в морщинки. Конечно, слишком какие-то большие, вот как у меня покраснения или постакне, он скрывать не будет, но в принципе он и не заявлен как такой, знаете, тяжелый крем, который прям маска лежит на коже лица и будет
такой своеобразной замазкой замазывать все несовершенства на коже. Нет, это легкий тональный крем. Покрытие у него от легкого до среднего, и он замечательно справляется именно с выравниванием тона кожи. Но в принципе и какие-то сильные такие покраснения, изъяны кожи, тональный крем как таковой, он не должен прям настолько хорошо их перекрывать. Это задача уже других продуктов, например, корректоров, консилеров, более плотных таких текстур. Тональный крем, он должен все-таки просто хорошо выравнивать тон кожи, и на этом как бы все. И смешивается этот тональный крем с кожей очень и очень хорошо. В принципе, подстраивается под тон кожи и не будет заметных таких прям явных четких переходов между лицом и шеей. Но это, конечно же, если вы прям не сильно, скажем так, накосячите с оттенком тонального крема. Если подберете более-менее в тон, особо сильных таких переходов, конечно, не будет. И хорошо подойдет для сухой кожи, так как он не сушит, а наоборот как бы увлажняет кожу в течение дня. Но так как сейчас лето, жарко, и моя кожа все-таки склонна больше к жирности, больше комбинирована, поэтому я и использовала перед нанесением этого тонального крема вот эту сыворотку от Estee Lauder, потому что она все-таки вот это выделение себума и жира, она хорошо держит в течение дня, и даже такой сильно, скажем, увлажняющий тональный крем, он будет прям идеально лежать на коже в течение всего дня, практически как тональный крем от Estee Lauder Double Wear. То есть вывод какой могу сказать, если у меня кожа довольно сухая, вот в зимнее время пересушена от кондиционеров, от разных отопительных приборов, я его могу просто сам по себе наносить, либо на увлажняющий крем, на какой-нибудь увлажняющий праймер. Но если, например, как в летнее время сейчас очень жарко и кожа сильно выделяет себум, тогда, конечно, я наношу какую-то вот такого плана сыворотку, праймер под макияж. И также его можно будет наносить с такими вот сыворотками, праймерами под макияж, и даже для жирной кожи. Думаю, он тоже хорошо подойдет, этот тональный крем. Ну, в принципе, он, как мне кажется, на видео тоже видно, перекрывает, довольно неплохо перекрывает вот эти все покраснения, постакне. Кстати, шелушения на лице абсолютно не подчеркивает никакие. У меня есть небольшие сейчас шелушения на области лба и на кончике носа, но абсолютно не подчеркивает, наоборот, он как будто их сгладил и пригладил, эти самые шелушения. Кстати, я вот сейчас смотрю, он абсолютно не западает в морщинки вокруг глаз, вот эти вот морщинки он не подчеркивает абсолютно никак. Ну и нанесем немножко тонального крема на шею, для того, чтобы не было эффекта вот этой ужасной маски. Потому что нет ничего хуже в макияже, когда идет вроде такая вся красивая, с классным макияжем девчонка, а лицо просто одного цвета, а все тело, шея другого. Но хотя бы с тоном шеи тональный крем, я считаю, все-таки нужно как-то немножко смешивать, чтобы вот шея и лицо, они были как бы в одной цветовой категории. И еще один немаловажный факт об этом тональном креме, это то, что он не окисляется. Поэтому, если вы возьмете оттенок светлее обычного, надежда на то, что он окислится и станет как-то более смешается с вашим тоном кожи, более натуральным, нет абсолютно. Поэтому берите сразу оттенок, который подходит под ваш тон кожи. Он, если даже и окисляется, ну, наверное, самую какую-то малую малость, практически этого даже незаметно. То есть, в принципе, мне при покупке этого тонального крема представители в корнере Armani мне сразу сказали, что он не окисляется. Поэтому имейте это в виду также. Ну и теперь переходим к нанесению консилера. Консилер у меня в оттенке номер 4. Luminous Silk Concealer. И это заявлено как самый светоотражающий, скрывающий все недостатки консилер. В принципе, его можно наносить не только в качестве консилера, но я это средство наносила, скажем так, точечно и растягивала бьюти-блендером по всему лицу в качестве такого более плотного, скажем, своеобразного тонального крема. И в этом качестве это средство, в принципе, довольно неплохо смотрится, работает. И распределяем быстренько это все дело, всю эту красоту бьюти-блендером. И добавлю консилера еще на те места, где тональный крем не особо хорошо перекрыл покраснение постакне.
мои злополучные постакны. Боже, когда же я от них уже избавлюсь? Ой, надоели. Но, в принципе, ничего страшного, потому что могу вам сказать одну вещь, что то, как моя кожа выглядела ранее, хотя бы год назад, это, конечно, и сейчас, это, конечно, небо и земля. Раньше у меня еще все в 100 миллионов просто раз было хуже с моим состоянием кожи. И тот же год назад я даже не могла и мечтать о такой коже, как сейчас. Хотя это, возможно, странно звучит, но действительно у меня такая ужасная кожа была, такие ужасные высыпания, просто пигментация от постакне была по всему лицу. И то, что есть сейчас, да, конечно, это далеко не совершенство, но тем не менее, с тем, что было год назад и сейчас, это, конечно, две большие разницы. И распределяю все это дело бьюти-блендером. Ну, в принципе, что я могу вам сказать? Очень и очень неплохо таки перекрыл все покраснения и несовершенства этот консилер. Ну, собственно, нанесение тонального крема и консилера я уже закончила. Вот так выглядит кожа сразу после нанесения. Я сейчас не использую никакие фильтры, бьюти, всякие примочки для видео. То есть вы можете наблюдать, как на самом деле работают эти продукты на коже. Я бы сказала, что эти тональные средства дают такой корейский а-ля японский эффект, потому что в Японии, в Корее девчонки, конечно, очень любят, когда у них прям кожа такая, знаете, маслянисто выглядит, жирненько, блестящая, супер типа здоровая. Но, честно говоря, для жизни, в принципе, может быть, имеет место быть, но для видео, для съемки, для какой-то, это, конечно, не очень красиво смотрится на камере, поэтому правильно будем использовать пудру для закрепления макияжа следующим шагом. И для закрепления пудры у меня есть две новые кисти от Hakuhodo. Одна кисть под номером, под каким же номером? Одна кисть под номером F1310 и вторая кисть под номером F1110. И под 1310 и кисть под номером 1310 она имеет более скошенные края, и я ее купила, так как подумала, что будет довольно удобно наносить именно по пудру в зону, в Т-зону, в зону под глазами за счет этого скошенного края. И вторая кисть, которая под номером 1110, она просто полукруглая, имеет такую форму как бы арки. И какую же мне сегодня выбрать для этого видео? Возьму-ка я, наверное, кисть, которая немножко скошенная. Так. И мне показалось, что именно такой формой кистей получится более ровное и более невесомое пудровое покрытие. Вот сейчас мы это с вами и проверим, мою теорию, скажем так. Пудра у меня в оттенке 80 Glow Pink, и у этого бренда довольно большая линия вот этих пудр, по-моему, около 10 разных вариаций цветов этой пудры есть у этого бренда. Очень мягко и приятно наносит продукт эта кисть. Ну, не зря же Япония все-таки мировой лидер по производству кистей для макияжа. Если вам, конечно, нужно стопроцентное качество и безопасность, прям стопроцентно, это, конечно, обращаться нужно только к японским производителям. Да и, в принципе, все, скажем так, мировые бренды, производители, тоже Tom Ford или Chanel, когда производят свои коллекции какие-то супер дорогие, эксклюзивные, качественные кисти, они всегда заявляют место производства Япония, город Кумано. Это, конечно же, историческая родина, скажем так, самых лучших и качественных кистей. Собственно, бренд Hakuhodo, он и производит в этом месте свои кисти. У них ручная сборка, то есть это не просто какая-то бездушная машина собирает эти кисти, а в бренде Hakuhodo как бы работники собирают кисти именно с помощью ручной сборки, подбирают волосок к волоску, чтобы они были просто максимально идеальными, эти волоски, и их, конечно, не обрезают, а именно благодаря тому, что эти кисти собираются вручную работниками этой фирмы.
Ну и я вернулась к вам, уже закончив оформление бровей. Использовала я карандаш от Анастасия Beverly Hills Brow Wiz. У меня в оттенке тауп этот карандаш, и это самый, наверное, мой любимый продукт именно в виде карандашей для бровей. Он в меру жесткий, он в меру мягкий, то есть он просто идеальный, он и не слишком жесткий, и не слишком мягкий, и идеально переносит пигмент на брови. Также очень удобная щеточка у него со второй стороны, и в качестве акцентного цвета для бровей я использовала лайнер для бровей от Суку. У меня он в оттенке 02 коричневый, очень тоже хорошо переносит пигмент на кожу бровей, удобно прорисовывать волоски и, кстати, очень хорошо и натурально смотрится на бровях. И последнее, что я использовала, это тушь для бровей от Суку в оттенке, она у меня также 02 коричневая, очень, кстати, хорошо прокрашивает брови, очень удобная щеточка у этого продукта, и я бы сказала, она даже как бы удлиняет волоски бровей, они становятся немножко длиннее и объемнее. Ну и теперь приступим к самому интересному, это к палетке для глаз от Kanebo. Сейчас я буду использовать палетку, лимитированную коллекцию этого года, под номером она EX1. Конечно, при первом взгляде на эти тени немножко таки задаешься вопросом, а что и с чем здесь смешивать? Но так как я уже не первый год пользуюсь японской продукцией, и, казалось бы, даже самый несочетаемый, когда в палетке есть цвета у японских производителей, все-таки на веках они будут очень хорошо между собой работать, гармонировать и как бы сами между собой смешиваться и тушеваться, можно даже так сказать. Ну, сейчас посмотрим, что у меня получится. И сначала я буду делать уголок, затемнять уголок глаза и оформлять складку века. И для этого я возьму кисть от Hakuhodo. Она, по-моему, у меня из пони, из натурального пони. Очень мягкий здесь ворс. И она плотно, довольно плотно набитая, но при этом она еще такого конусообразной формы. И начну я, пожалуй, с вот этого темного фиолетового цвета. И на сайте Kanebo почему-то представлено только два варианта макияжа глаз двух палеток, хотя их вышло всего 4. И представлен макияж глаз это палетка 03 и вот это вот EX1 лимитированная, которую я сейчас буду наносить. И палетка 03 представлен только лишь один макияж глаз, он выглядит вот так вот. И палетка EX1 лимитирована, у нее даже целых два варианта макияжа глаз, представлены они вот так. Я, наверное, не буду пользоваться, скажем так, этими референсами макияжа глаз от Kanebo, придумаю что-то свое. Ну и начинаю с оформления внешнего уголка глаза, затемню его немножко и перейду на складку века. В принципе, цвет довольно плотный, довольно пигментированный, я бы сказала, очень хорошо переносится на кожу. И как бы немножко продлеваю, углубляю цвет в складку века. Дальше буду пользоваться этой же кистью, поэтому я ее очищаю о чистую салфетку от фиолетового пигмента. И буду следующим этапом наносить вот этот вот такой вот бронзово-розовый металлик, сатинчик точнее, это не металлик, это сатинчик. Буду наносить его я в складку, уже непосредственно складку века и соединять вот этот фиолетовый цвет, который я нанесла в уголок, и уже соединять его в складке века с этим фиолетовым цветом. Так. Ой, честно говоря, страшно, что у меня там получится. В принципе, то, о чем я и говорила.
казалось бы, такие слишком яркие, темные какие-то, пестрые, непонятные цвета, что ж там будет за грязь на глазах, но нет, вот действительно я сейчас смотрю в зеркало, довольно неплохо, очень хорошо смешиваются с собой вот эти вот цвета, текстуры за счет того, что это все-таки сатины, а не матовые тени. Они, конечно, лучше и проще в использовании, гораздо лучше и проще в использовании. В принципе, я сейчас смотрю вот на камере, и я бы сказала, довольно ярко даже получается, с учетом, что это японские тени, японский люкс. Обычно японские тени, вообще люксовые тени, они такие все полупрозрачные, какие-то пастельные, не пастельные даже, а просто у них текстуры все полупрозрачные, еле видимые на веках, но с учетом, что я и говорю, с учетом того, что это люкс, для люкса, мне кажется, довольно неплохая пигментация. Как вы думаете, напишите в комментариях. Не знаю, мне прям нравится. Можно сказать, что даже практически такая себе Анастасия Беверли Хиллз. Дальше я хочу нанести вот этот вот самый светлый цвет в уголок глаза, во внутреннюю часть глаза. Я буду использовать кисть Хакуходу из голубой белочки. Она не так плотно набита, как предыдущая, но она тоже имеет такую овальную, конусную, я бы сказала, форму. И очень удобно именно ее использовать в уголках глаза, во внутренней части глаза. Этот самый светлый фиолетово-лавандовый цвет на глазах, он имеет перламутровый, фиолетово-розовый, я бы сказала, перелив. Очень нежный, очень деликатный. Конечно, прям слишком ярко наслоить вот этот светлый цвет не получится, но в принципе, мне кажется, он создан больше как именно в плане базы под тени, то есть перед использованием вот этих основных цветов нужно было все-таки нанести вот этот вот светлый цвет, как на все подвижное веко, то есть нанести на все веко вот этот светлый цвет, а поверх него, мне кажется, нужно было наносить уже вот эти вот все остальные цвета, тогда они будут выглядеть ярче. Теперь оформляю нижнее веко. Для оформления нижнего века я буду использовать вот этот вот бронзовый цвет, который я наносила в складку века. Сейчас я его же и нанесу на нижнее веко. Использую вот такую вот скошенную кисть из белой козочки. На нижнее веко этот цвет переносится очень мягко, очень хорошо, без всяческих осыпаний. И я бы даже сказала, что с первого раза довольно ярко, довольно хорошо и плотно переносится этот цвет. И у меня для этого видео есть две подводки. Сейчас мы с вами выберем, какую же все-таки буду использовать. Одна голубого цвета, темно-синяя с голубым отливом. И вторая подводочка у меня в сером цвете. Светло-светло-сером цвете. И какую же подводку мне взять? Синяя, наверное, не очень будет здесь уместно. Наверное, возьму я светлую серую подводку. Посмотрим, что с этого выйдет. И вот в этой стандартной, точнее, подводке из постоянной коллекции у нее кисточка, а в подводке из лимитированной или, скажем так, новой коллекции подводка в виде ручки, у нее фетровый наконечник. Вот так выглядит подводка.
Слушайте, мне нравится, в принципе, что получилось. Довольно интересное сочетание, необычное, я бы сказала. Кстати, пока я красила этой подводкой глаза, мне показалось, что она имеет запах, аромат какой-то. Сейчас посмотрим. Да, мне не показалось. Все-таки она имеет какой-то цветочный аромат, цветочную отдушку. Но она быстро, опять же таки, в течение вот нескольких секунд она выветривается. То есть, когда вы наносите, именно в этот момент можете ощущать аромат цветов, но буквально через секунду, 2-3 запаха абсолютно нет. Я не очень сильно люблю подводки именно с фетровым кончиком. Они лично для меня какие-то не особо удобные в использовании. Я всегда отдавала предпочтению именно подводкам с кисточкой. Но вот я сейчас, честно, я первый раз использовала вот эту подводку, то есть я ее купила, она у меня лежала недели 2, ждала, пока я буду записывать это видео, и вот сейчас при записи видео я первый раз ее использовала, и мне очень понравился этот фетровый наконечник, то есть действительно очень-очень удобный. Он, кстати, мягенький, он гнется, он напоминает чем-то подобие кисти, может, за счет этого он мне и понравился. То есть обычно фетровые наконечники, они довольно такие, я бы сказала, твердые, какие-то как камни, то есть ими не особо удобно прокрашивать, скажем так, идеальную линию. А вот фетровый наконечник именно в этой подводке Уцуку очень-очень-очень-очень безумно удобный. Переходим уже теперь непосредственно к ресницам. И сначала я, конечно же, их завью керлером. У меня, как всегда, керлер от Shiseido, вот такой вот маленький малышка, обожаю его. Самая удобная штука вообще керлер для ресниц, потому что им можно подкрутить идеально просто и внешние, и внешние, и внутренние, и наружные, в общем, все уголки ресниц просто идеально вот этой штукой можно подкрутить. Так, с керлером я закончила. И, кстати, подводка водостойкая и абсолютно не остается на керле. Потому что бывает, когда вот, если не водостойкая подводка или не водостойкий карандаш для глаз, то после того, как вы нанесли этот продукт и вы подкручиваете ресницы керлером, зачастую керлер снимает львиную долю этого самого продукта. Вот сейчас вот этой гадости не произошло. То есть подводка вся абсолютно осталась на месте, и на керлере нет абсолютно никаких отпечатков от этой подводки. И теперь приступаем к нанесению туши. Вот какой результат получается с одного нанесения туши. То есть я один раз вмакнула в тубу тушь, и именно с одного нанесения получается именно вот такой вот результат. Очень, я бы сказала, натуральный. И сейчас за кадром я накрасила еще второй слой туши поверх первой, потому что просто для видео, мне кажется, как бы немножко поярче все-таки нужно накрасить. Если для жизни я бы оставила вполне, мне бы хватило одного единственного слоя. Но так как я сейчас снимаю видео, хочется немножко яркости такой, поэтому я нанесла еще второй слой. И посмотрите, что у меня получилось. И теперь мы перейдем к не менее вкусному и интересному, лично на мой взгляд, это румяная новая палетка румян. И у меня румяна вот в таком нежно-нежно-персиковом, божечки, просто божественном, красивом цвете. И также есть вот в таком коричневом цвете, но это кажется, но это больше уже, конечно, я бы румяна не назвала, это все-таки как бронзер-скульптор, можно так их называть. Начну я, конечно, в этом видео использовать именно персиковый оттенок румян. Так, и возьму вот такую вот кисть для румян, для хайлайтера. Вообще, по-моему, она заявлена кисть для хайлайтера. Но я буду ее использовать для румян. Hakuhodo B5521G.
кисть из мягчайшей козочки. Так, ну и набираю немножко, сначала небольшое количество этих самых румян. Немножко стряхиваю, убираю излишки о руку, чтобы передавался цвет более мягко, более плавно. И наношу непосредственно уже на те места, куда наносят румяна. Так. В принципе, даже очень, я бы сказала, пигментированные румяна, так как вообще японская и люксовая продукция, она всегда такая максимально нежная, максимально невесомая, невидимая. Вот эти румяна, они довольно пигментированные, я бы сказала, то есть их практически можно как тени даже наносить. И если бы для жизни, для обычной повседневной жизни, я бы оставила вот сейчас как есть, мне кажется, для жизни, то, что я сейчас вижу в зеркало, цвета вполне достаточно, но так как, опять же таки, повторюсь, снимаю видео, хочется какой-то яркости и более сочной картинки, я нанесу еще второй слой. Так, ну и с нанесением румян я закончила, вот не пойму, то ли слишком ярко они на камере выглядят, на видео, то ли не очень. Смотри, какой стороной повернусь, как свет падает. Может, дело еще в мониторе, в моем, на котором я смотрю сейчас свою картинку. Не знаю, в общем, оставлю так, дальше посмотрю уже на монтаже. Так, и в набор входят румяна и хайлайтер. И производитель, в принципе, рекомендует наносить вот этот вот хайлайтер поверх этих румян для того, чтобы придать, скажем так, сияние щекам, сияние румянцу вашему. Но, конечно же, никто нам не запрещает нанести этот хайлайтер именно в качестве хайлайтера, как мы с вами привыкли, на зону скул, для выделения зоны скул. Ну, меня, кстати, терзают немного смутные сомнения по поводу, мне кажется, именно для зоны скул это будет прям, ну уж очень-очень деликатнейший хайлайтер. Действительно, вот эту вот своего рода перламутровую пудру можно наносить, мне кажется, идеально будет нанести поверх просто этого румянца. Я буду использовать из белочки Хакуходу G6056 для хайлайтера. Она такая более невесомая, я бы сказала, не очень плотно набитая, и у нее на концах очень такие реденькие, нежненькие щетиночки. И что-то мне кажется, что эта кисть, наверное, не совсем удачный вариант, потому что она как-то не особо много набирает, но при этом слишком разрыхляет продукт, он прям как сыпется, как мел просто какой-то. Ладно, попробуем, что же получится. Ну да, получается очень-очень прям такое деликатное, еле заметное, я бы сказала, вообще незаметное никакое сияние. Попробую сменить я кисть. Так, возьму кисть какую-то более-менее подходящую для хайлайтера. Вот, кстати, это тоже кисть для хайлайтера, новая у меня абсолютно кисть G6070, это, по-моему, белочка. Это уже белочка, и хотя она мягче, чем коза, она все-таки жестче немножко, чем белка, и должна, по идее, переносить продукт более ярко. Но так как сама форма этой кисти, вот довольно она какая-то вся такая невесомая, вся пушистая такая, мне кажется, именно из-за этой формы и именно из-за формы и именно этого стиля волосков, все-таки к этим румянам, к этому хайлайтеру она не очень подходит. Возьму просто стандартную, скажем так, без всяких пушистостей, воздушностей, кисть для хайлайтера из белки. Вот, да, вот, кстати, сразу видно, даже набирает абсолютно по-другому продукт, не так сильно разрыхляет, и продукт хорошо именно набирается на вот такую вот обычную стандартную кисть для хайлайтера. Ну,
Ну, вот что-то вот такое вот у нас с вами получилось. В принципе, я бы сказала, даже ярковатый, возможно, хайлайтер для обычной, для повседневной жизни, ходить на работу, в институт, на учебу, для обычной, дневной, нормальной человеческой жизни. Более чем достаточно, очень элегантно, прилично все выглядит. Я сейчас хочу попробовать остатками этого хайлайтера нанести, где же мое зеркальце? Нашла, нанести именно поверх румян, то есть не наносить так плотно, как хайлайтер, а именно чуть-чуть вот остатки, которые остались этого светящейся этой пудры, нанесу сверху на румяна. Ну, довольно неплохо получается, все-таки производитель знает, что он советует. Все-таки как и на сайте, и на всех вот этих роликах, промо-роликах, все-таки наносился сначала цвет румян, а поверх цвета именно не в качестве хайлайтера, а в качестве, скажем так, хайлайтера для румян. Поверх румян наносился всегда вот эта вот светящаяся пудра. И действительно очень хорошо это все дело вместе смотрится. Ну, естественно, если вам хайлайтер более яркий нужен, это, наверное, какому-то уже другому бренду стоит обратиться, но, в принципе, для натурального дневного, опять же таки, повторюсь, макияжа, более чем лично для меня достаточно этого свечения. Знаю, у нас с вами есть еще скульптор, но я очень сильно сомневаюсь, стоит ли его наносить в этом макияже. Мне кажется, это будет уже слишком too much. Или все-таки нанести его. Вообще нормальные люди, по-моему, сначала наносят скульптор, а потом уже румяна. Ну, у меня все наоборот. Не как у нормальных людей. Ладно, раз уж взяла я его для этого видео, наверное, все-таки стоит воспользоваться этим продуктом. У меня скульптор в оттенке 510. И у меня только лишь вот такой вот рефил. Полностью палетку или какую-то систему я не стала покупать, потому что мне это не нужно и не хочу загромождать свой бьюти-столик, скажем так. Поэтому мне вполне достаточно одного такого рефила, я его и храню в этой коробочке, в которой он ко мне пришел. Ё-моё, блин. Такое чувство, как будто меня кто-то ударил. Ну, действительно, на камере это прям так выглядит. Кошмар какой. Ужас. Вот не зря я не хотела использовать этот злополучный скульптор. Прям чувствовала, что что-то будет неприличное, не элегантное, некрасивое. Блин, капец полный, ребята, что за фигня-то такая? Ну, вроде растушевать-то удалось. Так, куда там еще? Какие еще части тела, части места принято наносить? Эти все контуры, скульпторы. Вот действительно, этот продукт только сначала набираем на кисть, после чего стряхиваем о салфетку, и только после этого уже можно наносить только после этого уже можно наносить на лицо, потому что если набрать на кисть и так как есть нанести на лицо, вы видели в самом начале, что произошло, просто переносится яркой такой прям графичной четкой полосой. Только именно перед нанесением на лицо стряхивать о салфеточку, нужно все это дело. Так, ну и убираем все наши вторые, третьи, десятые подбородки. Ой, вообще не знаю, насколько это все дело работает. В принципе, для видео, для фотосессии, для какой-то съемки, возможно, имеет место быть. Но в жизни, конечно, я вот такой ерундой все не занимаюсь. Если у вас уже есть вторые, третьи, десятые подбородки, в жизни ничего, вот это, никакие бронзеры, скульпторы, они этого просто не скроют. Просто будете ходить, такое чувство, как будто, знаете, с щетиной, с бородой. И все, и нифига оно не скроет. Именно в жизни, в реальной, настоящей жизни, при общении с людьми, это будет все дело четко и явно видно. Ну, как такой must-have для видеосъемки, для фотосъемки, почему бы нет? В принципе, имеет место, опять же таки, быть. Ну что, ребята, как я вам похудела с помощью этого скульптора? Стало ли мое лицо гораздо уже?
Я вот почему и не люблю пользоваться особо вот такими вот всякими скульпторами для лица, там, изменений формы лица, потому что, во-первых, в жизни, в обычной повседневной жизни, как я уже сказала, это все прекрасно видно, и, ну, это очень странно смотрится, но согласитесь, днем при дневном свете, когда вы общаетесь на работе с людьми, ну, это как-то не очень. Но для съемки, да, имеет место быть, но для жизни, лично для меня, не очень это хорошо. Плюс у меня лицо, лично я так считаю, довольно маленькое, то есть у меня выбор либо нанести румяна, либо нанести скульптор, потому что как бы места, скажем так, особо где разгуляться у меня нет. Вот у меня часть лица, заканчивается глаз, здесь хайлайтер, и все, и здесь либо румяна, либо скульптор. Как-то все вместе, я не знаю, я как-то на своем лице это не особо привыкла, скажем так, видеть. Ну, опять же таки, только для фотографии, ну да, ну хорошо, ну окей, ну пусть будет. Ну, лично для себя, для жизни я выбираю уже просто нанести румяна, скажем так, придать свежесть, фреш лицу. Возможно, для девчонок, у кого лицо более длинное, конечно, это будет хорошо смотреться, потому что есть место, где разгуляться, вот, выделить эти все скулы, нанести румяна, это будет красиво. Но когда, мне кажется, такое маленькое лицо, как у меня, просто место, куда это все дело наносить, не особо как бы есть. Поэтому я и не очень люблю все это дело. Вот теперь придется нанести еще раз румяна, потому что из-за вот этих всех скульпторов они просто, мне кажется, немножко как бы потеряли свой цвет и скрылись куда-то из виду. И теперь перейдем к нанесению помады. Помаду для этого видео, для этого макияжа я выбрала помаду, как я уже говорила в начале видео, от Charlotte Tilbury Very Victoria. Я вот думаю нанести ее просто сразу на губы или сначала нанести карандаш для губ. Блин, я забыла, ребят, увлажнить губы в самом начале макияжа, и теперь у меня просто ужасные какие-то сухие кожица, сухая кожура какая-то непонятная на губах. И это, конечно, не очень хорошо. Тем более, что помада матовая. Это, конечно, я немножко протупила. Ладно, нанесу помаду сначала, потом посмотрю, если мне не понравится, добавлю карандаш. Как всегда, делаю все задом наперед. Нормальные люди сначала наносят, точнее, карандаш, после чего наносят помаду. Но у меня все, конечно, наоборот. Ну, я уже закончила нанесение помады и все-таки решила добавить немножко карандаша для губ. Карандаш для губ я использовала от Charlotte Tilbury, также от Charlotte Tilbury в оттенке Pillow Talk. И сегодняшнее видео я хотела записывать именно в этой курточке, потому что решила, что очень прикольно будет сочетаться вот именно эти тени, оттенки этих теней с этой курточкой. И вообще в целом такой лук, образ в стиле 80-х, 70-х, что-то такое олдскульное. Думала, это будет прикольно, но так как эта курточка довольно такая громкенькая, поэтому для записи видео не очень хорошая это была идея, но для финального лука это будет, думаю, прикольно, поэтому давайте посмотрим мой финальный лук под музычку.
Ну и теперь, как обещала в самом начале видео, покажу вам искусственный маникюр, искусственные ногти от американского бренда Dacian Diva. У меня вот такие 3 варианта, и все ноготочки выполнены из тончайшего материала. Вот об этом есть пометочка Super Slim Fat. Очень действительно тонкий, тончайший материал у этих ногтей. И для этого видео я выбрала вот такие вот заостренные розовые ноготочки. И, честно говоря, для меня вот такая форма ногтей оказалась не совсем удобна. Гораздо удобнее, конечно, овал или длинный овал. Так как было не совсем удобно подбирать в этих заостренных ногтях искусственных идеальную форму, которая подходила бы к моему натуральному ногтю, все же по бокам у меня мой натуральный ноготь выглядывал. И в набор входит 30 единиц, и представлены они в 12 различных размерах. Ну и перед тем, собственно, как приклеить накладной ноготь, нужно подобрать идеальный, более-менее подходящий под ваш натуральный ноготь размер. И, собственно, чем я сейчас и занимаюсь на этом видео. Ну и обязательно нужно обезжирить ноготь специальной салфеточкой, которая входит в набор, перед тем, как уже непосредственно накладывать эти накладные ногти. Ни в коем случае, конечно, нельзя наносить никакой лак, прозрачный лак, никакую защиту, иначе эти накладные ногти, они просто не будут хорошо держаться. Вот так вот очень просто отклеивается защитная пленочка, и вот внутри ногтя уже нанесен непосредственно сам клей. Собственно, дальше прикладываем накладную гипсу и хорошенечко прижимаем, чтобы клей хорошенько приклеился к вашим натуральным ноготочкам. Ну и вот так вот быстро и без усилий получается красивый, готовый, быстрый, главное, маникюрчик. Пишите в комментариях, как вам понравился такой вид маникюра, пробовали ли вы когда-либо что-то подобное. Ну и на мой личный взгляд и вкус, это довольно неплохая альтернатива тому же наращиванию или гель-лаку, особенно когда нужно очень-очень срочно сделать красивый маникюр и нет абсолютно времени на посещение салона. Думаю, вот такая вот альтернатива будет очень уместна. Ну и по прошествию дня, в принципе, тональный крем довольно прилично, я бы сказала, продержался, с учетом того, что, опять же таки, сумасшедшая влажность и жара, и плюс ко всему я днем носила вот такую вот маску. Ну, сейчас мы обязаны, в принципе, все это делать, все знаем по каким причинам. И на маске, в принципе, остались кое-какие следы от тонального крема, то есть видно на носу он немножко подстерся и на подбородке он тоже немножко подстерся, но это, в принципе, нормально, потому что ткань, как бы, она плотно прилегает к лицу, ну и так, само собой разумеющееся, я думаю, но в целом румяна, хайлайтер, он как бы остался на месте, и как я вижу на камере и даже в зеркале, мне кажется, что вот таки скульптор от Inglot, он как будто исчез. Тени, как вы видите, абсолютно не запали ни в какие складки века, и даже по прошествию дня вся тушевка, она сохранилась. И это очень-очень удивительно для японских теней, японского люкса, потому что все-таки тени, я бы сказала, в Японии, особенно люксовые, они не очень хорошо вот именно держат тушевку. И меня очень-очень порадовали эти тени. Скорее всего, я пойду и докуплю еще 2 оттенка, точнее 2 палетки, или как это назвать, в общем, 2 вот такие малышки от этого бренда в золотистых и в коричневых цветах. Все-таки я пойду и, наверное, докуплю, потому что действительно тени оказались крутыми. Ну и подводка для глаз, она осталась на своем месте, нигде ничего не откололось, не скаталось, не стерлась. Как нанесла ее, в таком состоянии она у меня весь день и продержалась. Далее тушь, как я вам уже ранее говорила. Если вам нужна крутая водостойкая тушь, это только обращаться к японским маркам. Тушь идеально продержалась весь день, продержала вот этот самый завиток, который я сделала керлером, абсолютно нигде не осыпалась, не потрескалась, никаких, в общем, ужасных всяких вот этих штук от туши у меня не было в течение дня. Наоборот, такое ощущение, как будто ее только-только нанесла. Очень действительно хорошо продержалась вот эта тушь у меня на глазах. Помада, мне кажется, довольно неплохо продержалась, с учетом времени, с учетом того, что я еще покушала, там пила воду. В общем, ну, мне кажется, довольно пристойно выглядит еще помада с совсем пережитым за день.
Ну и теперь будет небольшая вставочка о том, как продержались эти искусственные ноготочки в течение недели и, собственно, что случилось с моими натуральными ногтями после недельной носки вот этих самых искусственных ногтей. Снимать нужно обязательно апельсиновой палочкой, которая шла в наборе к этому маникюру. И снимать нужно обязательно от кутикулы, то есть по направлению сверху вниз. Собачке тоже интересно, что я делаю. Ну и после снятия самой типсы остается такой вот небольшой слой клея, который довольно быстро и легко снимается. Ну и я заметила, что все же небольшие, незначительные, но были повреждения на родном натуральном ноготочке. Я все же делала, как написано было в инструкции, все по правилам. И вот вы можете заметить на видео, все-таки видно небольшие сколы, небольшие царапинки на натуральной ногтевой пластине. И всем огромнейшее спасибо за просмотр этого видео. Я надеюсь, оно было для вас полезным, информативным. Я смогла вас развлечь. Пишите обязательно комментарии, подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте, это очень важно для развития канала. На сегодня это все. До наших новых встреч. Пока-пока!